Незважаючи на дуже складний час, який переживає наша держава, стара добра традиція нагородження кращих з кращих спортсменів корабельного краю за підсумками року, що добігає завершення, залишається незмінною. Дійсно, можна говорити про наше місто, про область, як про область спортивної слави, тому що і видатні перемоги, і паралімпійські ігри, і чемпіонати України, і чемпіонати світу, ми маємо і медалістів, і призерів. 2014 рік для миколаївських спортсменів був дуже вдалим. На чемпіонатах світу та Європи вони вибороли 15 золотих, 26 срібних та 25 бронзових нагород. Окремо треба відзначити біатлоніста та лижника Максима Ярового, який на зимових Паралімпійських іграх у Сочі завоював дві срібні та одну бронзову нагороду. 11 наших земляків виконали норматив майстра спорту міжнародного класу. А зараз про головне. Понад 9 років на світовому жіночому спортивному олімпії яскраво сяють дві миколаївські спортивні зірки шаблістка Ольга Хлан та стрибунка у воду Олена Федорова. І вкотре у номінації на краща спортсменка року славетна мушкетерка зуміла залишити свою головну суперницю позаду. Каждый год я попадаю в номинацию, к сожалению, да, я не лучшая, но, конечно, у меня достойные соперники. Самые мои лучшие моменты это чемпионат Европы, где мы стали с моей напарницей на письменское третье место, потому что очень была борьба железная, можно сказать, и вырывали зубами свою победу. Очень довольна, очень счастлива. У номінації Найкращий спортсмен року перемогу святкував фристайліст Олександр Абраменко, який обійшов зіркового струбу на уводу і Люк Вашу. Велим стартом були Олімпійські ігри. Там показав найкращий свій результат, зайнявши шосте місце. В інших номінаціях кращими визнаний представник дірєвого спорту Володимир Чабанов, каратистка Анастасія Рибалович, чемпіон паралімпієць Максим Яровіч та його наставник. Олександр Васютинський, висловальник-академіст Антон Бондаренко і ветеран спорту, важкоатлет Юрій Лагунов. Все, що ми бачили, все, що відбувалося, воно заставляло стискатися наші серця і вболівати за наших спортсменів. Разом зі спортсменами та тренерами свої відзнаки здобули і організатори спортивних заходів, а також спонсори та меценати спортивного руху Миколаївської області. 2014 рік був насиченим роком. Це і Паралімпійські ігри, і наші спортсмени, зимові Паралімпійські ігри, де наш спортсмен Максим Яровий здобув три нагороди, хоча і Миколаївщина південна країна, так сказати, але в зимових видах спорту ми також маємо здобутки. І Олімпійські ігри минулого року, де наші спортсмени фристайлісти також здобували високі місця. Цей чемпіонат світу. Свихтування, цей чемпіонат Європи стрибки в воду, цей чемпіонат світу з веслування. Ну, взагалі, все, що ми бачили, все, що відбувалося, воно заставляло стискатися наші серця і вболівати за наших спортсменів. Відчуваю підтримку своєї області, те, що вона визнала мене переможцем цієї номінації, дуже старався цьому році. Головним стартом були Олімпійські ігри. Там показав найкращий свій результат, зайнявши шосте місце. У цих Олімпійських у нас вже був новий формат. Ми пригали дуже багато стрибків, було дуже багато колів фіналу. Дуже добре я виповнив свої стрибки у першому фіналі та у другому, але не вистачило якраз на третій фінал. Зібраності, але вважаю, що це, хоч і достойний результат, але треба, звісно, краще. У наступному році у нас також є дуже серйозні змагання. Це чемпіонат світу, який буде проходити в Кореї. Не, не в Кореї, а в Австрії. Тому ми зараз дуже серйозно готуємося до нього. Якраз недавно приїхали зі збору у Фінляндії, там готували свою програму. Також ми пропустили перші свої соревновання змагання у Китаї. Там відбувся перший етап Кубку світу. Ми його пропустили, щоб мати можливість ну, підготуватися краще до чемпіонату світу. Ну, найкращі момент це чемпіонат Європи. где мы стали с моей напарницей на письменское третье место, потому что очень была борьба железная, можно сказать, и вырывали зубами свою победу. Очень довольна, очень счастлива, и это мой самый лучший момент в этом году. В следующем году, конечно, очень грандиозные планы. У нас уже идет лицензионные соревнования, чемпионаты Европы, конечно, и поэтому очень будет тяжелый год. В этом году Довольно непростой год для всей нашей страны, тем более для спорта. Но тем не менее велосипедисты наши выступали на чемпионате мира, на чемпионате Европы. Ну, к сожалению, таких похвастаться серьезно не Но есть шестое место на чемпионате Европы, есть восьмое место на чемпионате Европы на треке. Вот. На чемпионате мира, к сожалению, надежды были на Андрея Гривко, но там было падение. А на Украине мы выиграли чемпионат Украины среди областей. Николаевская область на первом месте в шоссе, на третьем месте в треке и на четвертом месте в кроссе. Кто самый стал шестым на чемпионате Европы. И кто э, зумев, ну, у нас кажется, молодой такой... нашу Украину? Нашу... Да. Шевчук, Рома, это трековый сборный это 93 -го года мальчик, студент национального уни... университета кораблестроения имени Макарова. На четвертом курсе он учится. Кого еще вы, вы из ваших выхованцев? Ну, по Украине идет еще ведется еще вот такой рейтинг между спортсменами. На первом месте среди мужчин у нас у нас тоже воспитанник Когут Владимир среди мужчин. У женщин у нас второе и третье место – это Шарга Елена и Примак Анжела. Таких дело в том, что в область сборной Украины поменялись а тренера молодые. Вот, и не совсем, как говорится, правильно подводят их к ответственным стартам, так что как раз на спаде выступает и получается так что мимо призовых мест в этом году. Вот 2015 год это является предолимпийский год, разыгрываются лицензии, нужно очень много соревнований, где набирается очки, допуск к олимпийским мирам. Мы надеемся, что у нас и на шоссе, и на треке будут участник Олимпийских игр от Николаева. Это у нас Кривко Андрей шоссе, это Шарга Елена шоссе, это Пономаренко Дима и Шевчук Рома, это трек. такие наши надежды. Второе место на командном чемпионате Европы и шестое место на личном чемпионате Европы. Как бы завоевывали эти медали вместе с нашей всей украинской командой легкой атлетики. Естественно, что приносили очки в копилку Украины и вот. Соответственно, болели друг за друга, поддерживали, кричали на трибунах. Вот, пришли. На какие высоте вы взяли планку, яка дозволила сборной Украины выбрать эту серебряную город? Ну, я заняла вторую, а, как бы 195. Я с россиянкой прыгнули по 195, но она по попытка меня выиграла. Чемпионат мира, как бы главная цель. Универсиада и чемпионат мира. Ну, и звичайно, кожен спортсмен мріє про підстав пошани. Естественно, про золотую троечку. Николаевские гонболистки впервые выступали в этом году на самом престижном молодежном турнире Кубок Турчина и впервые стали чемпионами, обыграв с хорошим счетом команды сильнейшие команды Киева, сборной Киевской области, сборные других команд регионов, которые приезжали участвовать в этом турнире. Но хочу сказать, что в этих соревнованиях принимал участие резерв гонбольного клуба Реала. Это не основной состав был, при всем при том девчонки удачно выступили. Я думаю, что это стимул для того, чтобы основная команда дальше продолжала набирать обороты. В команде сейчас работают очень хорошие, опытные тренеры. У нас, я считаю, работа сегодня лучшая в Украине тренер по гандболу, заслуженный тренер Украины. Портной Андрей Анатольевич, который тренерский цикл таким, что команда прибавляет с каждым днем. Мы всегда подходим с оптимизмом в работе своей. Я думаю, ну год выдался не совсем легким. Были взлеты, были падения, но команда работает, несмотря на какие-то там неудачи. Работает, набирает хороший позитив, работает на результат и повышает свое мастерство. Я думаю, что результаты скоро будут намного выше, чем были в прошлом сезоне. У нас мая завершается чемпионат Украины. Планируем все-таки попасть в медали. Пока ставим самые высокие задачи, там будет видно. Плюс ко всему, наши девчонки на сегодняшний день уже по новым спискам попадают в списки сборных. Это молодежные, юниорские сборные, национальные сборные. Девочки готовятся, студентки, игроки гонбольного клуба «Реал» — это в основном студенты Национального университета кораблестроения. И в следующем году Министерство образования и науки Украины заявило, Гонбол на участие в Всемирной поэтому я думаю, что основной состав сборной будут составлять наши Николаевские гонболистки. вот уже и мы планируем в апреле-мае проводить у нас в Николаеве женский цикл Всеукраинской универсиады здесь у нас в Николаеве на Намыве в нашем спортивном комплексе то есть календарь насыщенный, я думаю, что э, ну, будет интересно. Будут проводиться и туры с чемпионата Суперлиги. Мы при... с... приглашаем всех зрителей, всех болельщиков при... прийти поболеть за нашу команду. Я думаю, мы порадуем всех людей. Для меня и трудный и в то же время позитивный на результаты мы хорошо потрудились, завоевали медали. Первое место на чемпионате Европы в Голландии сборная паралимпийская Украины заняла. Привезли в Николаю много медалей. Сколько именно ты завоевал медалей? Три золотых медали. Сколько рекордов установил? Рекордов. Я уже и не помню точно. На чемпионате Европы? Ну да. там получается два, два, чемпи... два рекорда Европы, два мира. Ну так. Скажи, пожалуйста, какой Готовимся самый... Мы уже, вот Кубок Украины прошли, Сейчас готовимся в апреле чемпионат у нас Украины и на чемпионат мира в Шотландии уже в июле вот готов, будем готовиться, если все будет хорошо. Какой ты считаешь самый успешный свой заплыв на, в этом году? Успешный. Ну, чемпион, на чемпионате Европы в Голландии. На дистанции? 50 метров. Это здорово. Ген, скажи, пожалуйста, вот каким будет следующий год для тебя и для твоих товарищей? К чему готовитесь, на что рассчитываете? Чемпионат мира будет в Шотландии в июле. Готовимся первые места занимать только. По-другому нельзя. Только вперед. Подводя итоги уходящего года, можно сказать, что, несмотря на все трудности, год был удачный для легкоатлетов. Оксана Окунева забывала серебряную медаль прыжках в высоту. Ну и остальные ребята более-менее успешно. В этом году у нас добавилось еще на три человека, теперь у нас 17 человек входит в состав сборной команды Украины, которые достойно выступали на всевозможных соревнованиях, начиная с чемпионата Украины, Европы и мира. И что следующий год? Что ну, ожидаете? У нас есть перспективная молодежь. Это человек пять, которые могут бороться за лицензии. Это нужно выполнить олимпийский норматив, чтобы в шестнадцатом году попасть на Олимпийские игры. Этот год мне казался чуть-чуть сложным, поскольку у меня было два в одном подготовка к Кубку мира и подготовка к ЗНО, к поступлению в институт. Вот, слава Богу, с этим мы все хорошо справились, заняли призовые места, пять медалей с Кубка мира я привезла, с чемпионата Европы две медали. И чем я горжусь? Это тем, что я первый раз в жизни попала на такую церемонию награждения лауреатов. Это для меня, наверное, самое высокое почетное звание сейчас будет. Вот. Я в восторге и надеюсь, что еще не первый раз, не последний и не первый раз я попаду на эту сцену за вручением такой грамоты. Приятно, что мной могут гордиться и мои родные, мой тренер Елена Витальевна Букалова, ну и вся наша, наш спортивный коллектив, который занимается. Наверное, самым сложным это был... Кубок Мира, поскольку я туда произвела целых пять медалей, я выступала уже во взрослой категории, поскольку уже 18 лет мне уже встукнуло и уже детские соревнования закончились, надо было бороться со взрослыми, более опытными спортсменами, более титулованными, вот. Ну ничего вроде справилась неплохо, для первого раза хорошо. Какие планы на наступний 2015 год? Ну, на следующий год я планирую также поехать уже на юбилейный Кубок мира, Бестфайтер. Это будет летом... Я, я как Украина? Италия. Вот. И в сентябре где-то чемпионат мира в... Ой, сейчас. Ирландия. По взрослым вот тоже туда планирую. И планирую результаты не ниже второго места. Поздравляю всех Николаевцев с Новым Годом, желаю всем благополучия, крепкого здоровья и успеха во всех своих делах. Дорогие жители Николаева, хочу вас поздравить с Новым Годом, пожелать вам счастья, здоровья, любви, удачи, никогда не останавливаться на своем пути и всегда смотреть удачу вперед. Уважаемые Николаевцы, от лица Федерации футбола города Николаева, поздравляю вас с Новым Годом. Надеемся, что Новый год принесет больше радости, позитива, эмоций, чем прошедший. И хотелось бы пожелать от всех спортсменов здоровья, благополучия, улыбок и всего самого лучшего в Новом году. Я всех поздравляю с 2015 годом и желаю, чтобы в ваших сердцах всегда была любовь и доброта. И чтобы рядом были люди, которые вас вдохновляют на достижение целей, на достижение прекрасных каких-то ваших свершений и что ваши мечты сбывались. Хочу всех жителей Николаева поздравить 2015 годом, пожелать всем успехов, счастья и больших спортивных достижений. Дорогие друзья, поздравляю вас с Новым годом. Желаю вам, чтобы в этом году ваши устремления и ваши желания сбылись, ваши мечтания осуществились, чтобы в ваших домах был мир, чтобы была злагода, чтобы было мирное небо. И желаем вам новых свершений и достижений. Поздравляю всех жителей города Николаева и всей Украины с 2015 годом. Всем здоровья, хорошего настроения, мира в вашей семье и всего самого, самого наилучшего. Дорогие земляки, поздравляю вас с Новым годом. Желаю вам всего самого наилучшего благополучия и мира на земле. Дорогие друзья, я хочу поздравить от имени всей спортивной семьи от Федерации гонбола Николаевской области, представителей всех видов спорта с 2015 годом. Я думаю, что у многих, наверное, у всех людей сегодня в нашей стране совпадет самое первое желание – это жить в мире. И я желаю всем чистого мирного неба, я желаю всем удачи и много счастья. Я желаю всем видам спорта обязательно процветания, и пусть во всем помогают вам друзья, родные и близкие, и все у вас получается в новом 2015 году. Дорогие Николаевцы, я хочу поздравить вас всех с Новым годом, пожелать крепкого здоровья, мирного неба, благополучия семьи и удачи в работе. Не забывайте, не забывайте о футболе, ходите на футбол, любите. Это это такое маленькое, что может отвлечь и где-то вам придать больше сил. Любите свою команду и также самые руководители хотел бы особо особо сказать о своих учителях ныне здравствующих тренера кого нет и царство небесное земля пухом а кто на сегодняшний день жив здоров крепкого здоровья мирного неба и благополучия во всех начинаниях я поздравляю всех жителей города Николаева с 2015 годом. Я желаю больших достижений в этом году чтобы Ніяких не було приград, щоб завжди сіяла улыбка на ріце, і всі ваші близькі ради були щасливі і раді і знаходилися сюди рядом з вами. Шановні Миколаївці, всіх вас вітаю з 2015 роком, Різдвом Христовим. Нехай в цьому році всі ваші мрії, всі ваші забажанки збудуться. Мирного вам неба, щастя, здоров'я і любві! Вітаємо наших земляків з Новим роком. Роком, на який ми покладаємо великі сподівання на зростання нашої країни, на мир і спокій в нашій країні, я бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім злагоди в родинах, сімейного благополуччя, затишку, добра і тепла. І саме головне нам всім миру над головою.